Ребят, привет! Короче, всех, кого мучает скрип при езде, а точнее при раскачке кузова на неровностях, при повороте, при каких-то наклонах, кренах, при вот таком положении кузов у нас скрипит и отдает вот эту в правую часть всю, обычно в заднюю. Это идет звуковой поток, он нифига не сзади. Мы с товарищем с драйва, у него ник как-то Авторов или Витров, ну, известный мужчина с Украины, он там очень заморачивается по Элантре, много дополнительных ништяков, бла-бла-бла. Короче, искали мы с ним очень долго, перелопатили, блядь, все сервисы, вот я также все перепробовал. В итоге нашли методом тыка. Сейчас объясню, что это скрипит. Скрипит это вот эта сраная опора двигателя. Как можно посмотреть, у меня она пролита вся, вот туда следы остались, жидкий такой литол. В любом автомагазине продается. Прям заливаете плотно, вот сюда, вот просто вовсю. Чуть прыснули, он пропитался. Чуть прыснули, пропитался. Вот эта резиновая часть, эта резинка, она трет об вот эту металлическую, опять же, часть. Ну, это корпус, проще говоря. Вот. И создает скрип при раскачке. Протягивали, что мы только не делали. Там еще песок забивается, и можно снять, конечно, ослабить, все снять и вытащить песок, но это не поможет. Опять забьется. Проще заливаете сюда литоловой смазкой вот этой. Ну, вот у меня с зимы вот проблема ушла. Перед зимой сейчас при перепадах температурных, когда будет дубеть резиновый, вот эта резинка, и точнее ее часть вся, будем, соответственно, опять промазывать. Вот такой маленький лайфхак. Так что не занимайтесь ерундой, пропрыскайте и увидите, что это будет в ней все дело. А слева, почему она не проявляется? Потому что слева у нас такой, опять же, опоры нет. И она внизу. И конструктивно они, опять же, по-другому работают немножко. Так что вот здесь вот эту часть никак не вылечите, только вот пропиткой. Пропитка помогает один раз на год.